Привет всем. У нас сегодня Renault Scenic. Вот. В ремонте. Короче, не работает там парктроник, лампочки, ручник, электроручник здесь. Вот. Для начала я решил сделать компьютерную диагностику. Вот. У нас французы любители головоломок. Вечно они свой ОБД-разъем засунут в самое неожиданное место. Вот. Конечно, помучился и облазил все, как сказать, все стандартные места, которые нормальные инженеры ставят, чтобы все могли найти сразу, без всяких геморроев. Но французы у нас отличились. Короче, мучился. Искал и в интернете. Фотки есть, только разъема очень близко и непонятно, где он стоит. Короче, ясно, все облазил. Потом решил, что БД стоит под этой ерундой. Вот этот подлокотник. Начал крутить там, думал, сейчас надо его снимать. В итоге случайно нажал на кнопочку. Вот здесь есть кнопочка. Вот она. Вот. И делаем вот так. Нажимаем. И эта фигня у нас катается вперед-назад. И под ней мы находим лючок. Вот. Вот так его сдвигаем. И вот он, наш ОБД разъем. Так что кто столкнется, разъем находится вот здесь, между сиденьями, под подлокотником. Всем удачи!